Всем доброй ночи, друзья мои. Итак, хочу подарить вам очень сильный заговор, который я назвала «Мольба денежная». Есть у нас денежная молитовка. Она тоже сильная, но для особых случаев. Ну вот еще один заговор такой силы добавится к вам в коллекцию. Мольба денежная. Я говорила и повторяюсь. Первое, что нужно делать, когда вы работаете в любой сфере, нужно думать о том, чтобы свою работу сделать безупречно. Лучше всех. Никогда не скромничайте. Только слабые духом люди говорят, ну, как-нибудь, ну, я, конечно, не знаю, ну вот как бы и другие, да, другие тоже неплохо, но и я могу, и так далее. Человек должен ставить себе цель быть лучше других. Это советское воспитание, ничем не отличайся от других. Ты не лучше других, ты должна быть как все. О себе слишком высоко не думай и так далее. И кем ты себя возомнила, будь поскромнее, или там самое идиотское выражение, будь попроще, люди потянутся, точнее, будь поудобнее, чтобы мы тобой попользовались и так далее. Это не для нас. Я не говорю о надменности, я не говорю о глупом тщеславии. Тщеславие тоже нужно. Тщеславие тоже необходимо, если мы хотим добиться высот. Но тщеславие и тупая самоуверенность – это разные вещи. То есть нужно реально оценивать свои возможности, свои знания, когда ты к чему-то стремишься и что-то желаешь. Если ты хочешь подняться в какой-либо сфере, нужно сесть и подумать, а что я для этого делаю, чтобы заслужить вот то место, к которому стремлюсь. Я учусь, я обретаю новые навыки, я стараюсь, я работаю день и ночь и так далее. Тогда я имею право хотеть большего. Если я ничего не делаю, если я не хочу покинуть зону комфорта, если я сижу, плачу сутками, что все мне должны и обязаны, значит, я не имею права на то, о чем я мечтаю. То есть хочу сказать, что если вы стремитесь, работаете, если вы действительно делаете все для того, чтобы жить лучше других, значит, вы имеете право хотеть быть лучше всех в сфере своей деятельности. Итак, человек может работать день и ночь, но не достигнуть результата. Знаете почему? Потому что нет благословения богов. Нет благословения сил судьбы. Если силы судьбы благословили человека, то, знаете, в его руках и камень превращается в деньги. Вот чему бы он ни коснулся, все дает ему прибыль, удачу и так далее. Не нацельтесь то есть не зацикливайтесь на деньгах. Не вы должны служить деньгам, а деньги вам, вашей цели, вашим желаниям. То есть поклоняться деньгам глупо. Деньги – это средство для того, чтобы достигнуть своей цели, чтобы отдохнуть, чтобы кому-то помочь, чтобы и так далее. И запомните, вы обязаны хорошо жить. Я объясню почему. Если у тебя не будет чем прокормить своих детей, как ты можешь помочь другим людям? Ты для начала сама должна жить хорошо, чтобы иметь возможность кому-то помочь. Согласны? Для того, чтобы быть добрым, чтобы много сделать добра, чтобы много помочь, нужно иметь финансовое благополучие. Нельзя все сопоставлять с деньгами. Нельзя охотиться за деньгами. Деньги нужно зарабатывать, нужно вкладывать в себя, нужно стремиться быть лучше в своей сфере, и тогда деньги сами придут. Поверьте мне.
Деньги, материальное благополучие – это благодарность судьбы за твои старания. Вот и все. Когда человек в любую сферу идет для того, чтобы заработать деньги, изначально вот деньги хочу и все, у него не будет удачи. Если он идет в эту сферу, чтобы сделать хорошо свою работу и быть лучше всех, и достичь успеха, и реализовать себя, тогда будут деньги. То есть целью поставьте не деньги хочу заработать, а хочу быть лучше в своей профессии, хочу о себе заявить, хочу быть впереди, хочу много знать, много уметь и достичь успеха. Вот, успеха. И тогда, когда вы уже к этому всему стремитесь и идете целенаправленно, за все награда деньги. Я к тому, что чем больше человек зависит от денег и трясется, и боится потерять, и только деньги, и деньги про деньги, все продается, все за деньги, все только деньги плати и так далее, тем меньше у этого человека шансов сохранить эту денежную энергию до конца своей жизни. Не бойтесь терять денежную энергию. Она не потеряется, если ты отдаешь этой энергии дань. Дань – это время, это силы твои, это где-то и здоровье, это годы. То есть ты отдаешь дань, а взамен получаешь деньги. Энергообмен. Итак, от денег многое зависит, если не сказать все. Те люди, которые говорят, что деньги не нужны, да, это все фигня, эти люди говорят так до первого испытания. Когда у них при смерти будет близкий человек, они будут готовы идти хоть убивать, лишь бы достать деньги и вылечить. А чтобы не дошло до криминала, нужно иметь запас денег, то есть нужно смотреть в будущее. Кроме того, когда у человека есть запас, он спокоен. У него нервная система спокойна, следовательно, страха нет, следовательно, подсознание свободно от этих страхов. А если человек этого не боится, он это не притягивает в свою жизнь. Потом запомните, деньги идут к деньгам. Золото идет к золоту. Не презирайте деньги, золото. При случае покупайте себе, при случае дарите своим детям золото. Есть у человека золото, еще будет приходить отовсюду. Если человек, понимаете, это как магнит денежный. Похожий тянется к похожему. Один предмет притягивает второй предмет. Смогли, накопили, купили машину, скоро и второй купите. Смогли дом купить, еще один купите. Посмотрите, вот это реальность. Люди, которые стремятся к чему-то очень сильно и добиваются этого, потом они вторично это делают, то есть еще одну покупают. Хотя даже не верили, что один дом хотя бы смогут купить. Но как только купили, смогли еще один взять. Богатые тянутся к богатым. И только в индийских фильмах там миллиардеры мечтают жениться на бедных сиротах. В жизни совершенно по-другому. Богатые люди соединяют свои капиталы. И не мечтайте попасть в круг богатых людей. Дураков нет. Вы сами должны это богатство сделать, подняться. И когда вы подниметесь, вот тогда вас примут в этот круг, как человека, который чего-то достиг. Не надо смотреть на богатых людей презрительно. Это у нас советское воспитание. Буржуи проклятые, показывали всех богатых такими толстопузами, тупыми, жадными и так далее. Если бы человек был такой тупой, такой безмозглый, он бы этого богатства не достиг, согласны? И он никогда просто так вам эти деньги не отдаст. Это для девушек, которые приезжают в Москву, идут в бары, заказывают чай, сидят часами, ждут, что сейчас какой-нибудь министр или богатей возьмет ее в жены. Богачи ищут своих жен не по клубам и этим барам, ночным клубам. Они находят своих жен совершенно в другом месте. И эти жены совершенно не силиконовые куклы, поверьте мне. Это настоящие друзья. Они находят друга жизни, а не постельную утеху. А вот к этим девочкам они едут по другим делам. И никогда не думают, что они такие идиоты, сейчас возьмут, все перепишут на вас. И вот, знаете ли, все вам отдадут ради вашей улыбки. У меня так брат тоже одно время клеил девушек. Ой, ты мне так нравишься, я вот хотел квартиру купить, может, я на твое имя оформлю. Вот такая сволочь. Ну, потом говорил, что он
Это передумала. Вот. Такие богатеи, конечно, вам встретятся. Не сомневайтесь. Стремитесь сами подняться, чтобы у вас был статус. В конце концов, вы себя будете уважать за это. Понимаете? Итак, коротко о главном. Каждый день 6 раз в течение дня. Ну, 1 раз читайте, 6 раз к ряду. Вот эту мольбу денежную. И вы увидите, как ваши финансы пойдут в гору. Вы сами этому удивитесь. Ничего не нужно, никакие алтари, ничего. Просто читайте. Можете кошелек открыть, читать, если хотите. Можете в руках деньги держать. Можете золото ваше вот так разложить, прочитать. Как хотите. Это не имеет никакого значения. 6 раз каждый день. Вот прям поставьте себе цель. Вот прям будильник включите. И вот или утром встаете, все свои дела сделали, чай выпили, прочитали и вышли из дома по делам, по своей работе. И вы увидите, что каждый день потом начнет приносить вам деньги. По чуть-чуть, потом больше. Ну, тем более, если вы на себя работаете, тем более у вас от клиентов отбоя не будет. Будут звонить, писать, записываться заранее, смотреть, чем вы занимаетесь. Маникюр, педикюр, не знаю, продаете что-то и так далее. Но даже для людей бюджетной сферы это сработает. У многих людей там подработки какие-то появляются, идеи появляются. Понимаете, денежные ритуалы, они не сыпят сверху с мешков деньги на голову вам. Но они притягивают нужных людей, нужные моменты, нужные предложения, нужные идеи вдруг осенит. Вы подумаете, а давай сделаю. Или начитали, там сели смотреть какой-то фильм, и тут какая-то реклама в Ютубе, там какие-то подделки и так далее. Ты думаешь, а ведь я могу такое сделать. Взяла, сделала, поставила в этом ВКонтакте. Купили, ничего себе. Еще раз сделала. Ну, не знаю, там взяла сумку, приклеила камни какие-то красивые на эту сумку и выставила как авторскую работу. Ну, вот подсказываю. Да, и пошло-поехало. Так начинается, с таких малых идей, с таких внезапных, безумных идей начинались великие концерны, компании, там, не знаю, дом моды, какой-то там еще ювелирный дом и так далее. Понимаете? Вот с таких безумных идей человек раз решил и сделал. Все говорят, да ладно тебе, да ну, да это не так просто. А он говорит, а я хочу сделать, а я попробую. И все. И запомните, слабый человек говорит, я больше не могу, а сильный говорит, я попробую еще раз. Вот так-то. Начнем. Объясняю, почему 6 раз надо иногда читать, почему 13 раз, почему там 12 раз. Есть определенные законы магии для пробивания этой сферы, понимаете? Активизировать вот это вот вокруг нас мироздание. То есть пробить пространство нужно говорить 6 раз. Вот в этом случае полголоса. Шла фортуна матушка по берегу золотой реки. Алмазную чашу несла. Золотую воду рукой черпала, да в алмазную чашу сливала. Ту чашу мне передавала. Пить мне отныне из золотого источника, с алмазной чаши. Удачу черпать, недостатка не знать, богатеть и богатеть, доброй славой прославиться. Я золотой водички попью, успех обрету, с удачей подружусь. Сколько капель в океане, столько денег в моем кармане. Сколько птиц в небесах, столько злата в моих сундуках. Золотая река течет ко мне, богатство мира несет в мой дом. Золото и серебро стекаются, богатые мира со мною знаются. Теките ко мне, деньги, теките, удачу с собой в мой дом несите. Алмазы и рубины. Дальше можете перечислять. Я здесь говорю, вы можете целый список добавить. Машины и квартиры, шубы и кольца, кошельки с деньгами, сундуки с дарами. Придите, придите, у меня живите, растите и приумножайтесь, у меня оставайтесь. Заклято. Вы знаете, кому-то покажется, ну как-то вот, алмазы, рубины, там подарки, сундуки, меха, не знаю, что-то прям перечисляет.
А давайте будем честны. За несколько лет, как вы меня знаете, сколько этих алмаз, рубин, сколько этих мехов, сколько этих необычных подарков, сундуков добавилось в моей жизни. Вот просто. Я почему вам говорю? Дело не в том, что я кичусь этим. Нет, я живой пример. Вы поймите меня правильно. Если я буду в сраном халате, в бигудях, знаете ли, сидеть там, просить деньги, дайте мне деньги, у меня, не знаю, родственники пострадали, соседи там водой унесло и так далее, то как я могу учить вас защите, поставить защиту на своих родных, на свой дом, да, если я не умею этого делать? Как я могу научить вас быть богатыми, успешными, если мне приходится побираться и просить кого-то чего-то? Ну вот сами посудите, я живой пример. Если у меня вы видите, что это получается, значит, я знаю какой-то секрет, значит, я знаю, что надо говорить, как надо просить, чтобы получалось. Если я говорю, я вам дарю ритуал получить подарки, значит, я сама эти подарки должна получать. Просто обязана. Чтобы вы поверили, что да, этот человек правда знает заговор. Вот прям она сама читает и ей отправляют. И отправляют не потому, что я прям читаю из-за этого. Нет, из-за этого тоже это ускоряет просто. Если человек хотел тебе что-то дарить, думал, ну, решал, надо, не надо. После этого заговора ему внушили, подари, время пришло. Если человек хотел подарить, не было возможности, после этого заговора дали ему деньги, а он подумал, ой, я давно хотела подарить, надо мне подарить. То есть, понимаете, заговор, он ускоряет, усиливает в моем случае. В вашем случае он просто из ниоткуда будет приводить это все. Так вот, я являюсь живой пример. Если я говорю ритуалы на деньги, вот берете, делаете, и вам будут подарки, вам будут отправлять там суммы, вы будете хорошо зарабатывать. Я первый пример. Если я говорю, вот это читайте, и ваши враги передерутся, или то, что они скажут, серьезно не воспримут, и они вам не навредят, я первый пример этому. Если я говорю, берите, делайте, будет мольба о вас хорошая, и люди будут благодарить вас и так далее, я должна быть примером этому. Раз уж я вас учу, у меня должно быть именно так. Понимаете? Я не должна далеко уйти от своих принципов. Учу вас защитить себя. Я не могу выйти и сказать, спасите меня, убивают, милиция, помогите. Кто-нибудь скажет, слушайте, эта женщина всем дает защиту, а себя защитить не может. Так не бывает. Понимаете? Или она говорит, что вот делайте ритуал, я вас научу, как богато жить, а сама, извините меня, там живет как это поберушка. Так не бывает, правда? Если я знаю секрет богатства, почему я бедно живу? Вот и все. Как мой дед говорил, грош цена твоим знаниям, если они тебе желудок твой не прокормили. Ну, то же самое, ты хоть, блин, мудрец мира, но если ты не смогла себе ничего сделать в этой жизни, добиться, то грош цена твоим прочитанным книгам и знаниям. Согласны со мной? То же самое. Грош цена той магии, которая вас учит быть богатыми, а сами не богатые. Вот о чем речь. Так вот, еще раз говорю. 6 раз в день. Ну, пропустите один день, не страшно, не конец света. Но постарайтесь, можно больше, чтобы пробить пространство. Наконец-то пробить. Понимаете как? Вот как вам объяснить, почему столько работ, столько ритуалов на разных языках? Уж еще раз объясняю. Энергия у людей разная, выбор должен быть большой. Чтобы человек это, и это взяла, сделала, вот у нее получается. У нее может быть, казалось бы, простой там заговор получится лучше, чем самые сильные ритуалы. И наоборот. У моих зрителей, у каждого из вас, я уверена, есть любимый заговор, любимый ритуал. Вот они взяли себе, делают и получается. Хотя, говорю, время от времени меняйте заговоры. Заговоры дайте этим заговорам наполниться новой энергией, чтобы снова вам помочь. Они исчерпывают себя. Хотя часто вызываешь эти силы, усиливаешь. Да, связь усилена, но надо дать этому заговору наполниться энергией. Так вот положено. То есть эти силы помогают. Дай им некоторое время отдых, потом снова возвращайся к нему. Ну, недели 2 можно поменять так. Может быть, еще один ритуал еще сильнее тебе поможет. Понимаете? Вот для чего разновидность, чтобы вот это не помогло, а это точно помогло. Итак,
Шла фортуна-матушка по берегу золотой реки. Алмазную чашу несла. Золотую воду рукой черпала, да в алмазную чашу сливала. Ту чашу мне передавала, пить мне отныне из золотого источника. С алмазной чаши удачу черпать, недостатка не знать, богатеть и богатеть, доброй славой прославиться. Я золотую водички попью, успех обрету, с удачей подружусь. Сколько капель в океане, столько денег в моем кармане. Сколько птиц в небесах, столько злата в моих сундуках. Золотая река течет, ко мне богатство мира несет. В мой дом злато и серебро стекаются, богатые мира со мною знаются. Теките ко мне, деньги, теките, удачу с собой в мой дом несите. Алмазы и рубины, тут список сами может добавить. Машины и квартиры, шубы и кольца, кошельки с деньгами, сундуки с дарами. Придите, придите, у меня живите, растите и приумножайтесь. У меня оставайтесь. Заклято. Особенно у меня сильно сбывается одно слово. Дайте мне, боги, столько добра, чтобы некуда было класть. Вот так и есть. У меня даже если 100 комнат будет, все равно через несколько лет некуда будет класть. Ничего страшного, я согласна. Пусть сбывается. Всем удачи. И запомните, еще раз вам говорю, лучше плакать от несчастной любви в бриллиантах и в шубе, сидя в дорогой машине, чем возле мусорки в дермантиновой куртке. Понимаете? Когда есть деньги, страдания как-то так не так страшно. И страдания не сильно страдают. Всем удачи.